что у нас происходит в Кривом Рогу? Довольно сложные процессы. Внутри нашей организации люди предпринимателей Кривого Рога, то есть насчитывающие 380 человек, уже в течение полугода идет тяжелая дискуссия по влиянию на нашу организацию сначала громадской организации вперед, теперь уже политической организации партии Украина вперед. То есть Ситуация очень сложная, организация э, на грани раскола, которую мы хотели, конечно, не допустить, а сохранить организацию целой, сильной. И э, э, этот процесс идет, есть разные пути выхода из этой ситуации. Вот наша группа э, избрала вопрос поименного голосования, чтобы каждый член организации высказал свое мнение по отношению к дальнейшему пути, к дальнейшему развитию э, ситуации. Мы надеемся, что э, все проголосуют. На сегодняшний день проголосовало больше 100...